Произошла эта история лет 17-18 назад в одном лагере в поселке Уснера. Как и все дети, мы любили подурачиться, посмеяться и, главное, попугать друг друга. В ту пору была байка о некой белой женщине, которая по ночам ходила по лагерю и заглядывала в окна. Так вот, некоторые ребята надевали белые простыни на себя и бегали по лагерю, пугая вожатых. Я, конечно, не верила в то, что она существует. Не верила до той ночи. В самый вечер перед этой ночью на меня напала странная паника. Не знаю, с чем это было связано. Мы с ребятами стояли на улице, как вдруг я увидела чью-то тень, которая мелькнула за наш корпус. Стало жутко, но я сильно не придала этому значения. Мало ли, вдруг показалось. Мы зашли в корпус, и девчонки из другой комнаты предложили переночевать у них. Я согласилась, но как-то странно все быстро уснули. Все. Кроме меня, конечно. И вот вздумалось мне вернуться в свою комнату, и вдруг мои подружки там не спят. Я ошиблась, все спали просто убийственным сном. Обратно идти я не решилась и легла на свободную койку возле окна. Пролежав на одном боку, я решила перевернуться на другой, и вдруг я увидела ее. Она стояла рядом, держась за спинку кровати, и смотрела в стену. Я не знаю, как объяснить, она была как туман. Белая прозрачная женщина, на вид лет 30, высокая и худая. Волосы у нее были собраны в пучок, и она сосредоточенно смотрела в стену. Отойдя от шока, я поняла, что не могу пошевелить ни рукой, ни ногой, и при этом лежу с открытым ртом. Видимо, я хотела закричать от страха, но все мое тело было парализовано. Я закрыла глаза, успокаивая себя, что все это бред. Полежав так с минуту, я снова открыла глаза, но женщины уже не было. Вместо нее был белый туман, который уходил прямо в стену. Утром я рассказала девчонкам, кого я видела ночью, но мне никто не поверил. Но это был не сон, я уверена на все 100. Старуха смерть. Отец моего мужа рассказал нам не очень приятную историю. Когда мой муж был маленьким, они с сестрой заболели. Сестра лежала с матерью в больнице, а он остался с отцом дома и сильно температурил. Отец уложил его спать и сам лег рядом. И вот он как-то в полудреме открыл глаза, и перед ним появилась старуха. Он сразу начал вспоминать о том, что перед сном он закрыл все двери и не мог понять, как она сюда попала. Тем временем старуха сказала ему, что ее сюда отправили кого-нибудь забрать, и что она не может просто так уйти. Отец понял, что это никто иной, как смерть. Он ей настойчиво ответил, что никого она отсюда не заберет, и вообще пусть идет в другую квартиру. Она ушла бесшумно. А на утро в соседней квартире нашли женщину, которая умерла от инсульта. Накануне они с дочерью сильно поругались, и дочь не стала ночевать дома. А женщина в это время мыла посуду и так и упала на кухне.